Безграничная ярость поможет нам в пути подорвать черной акуле звериный аппетит. Это последний рывок, вновь палец будет жать на курок. Мы смело идем в небеса, в бой этому не будет конца. Внимание всем, разведка доложила, Оберон Уайт жив и кровь бежит по его жилам. А в Восточной Европе снова строится башня. В этот раз бойцы нам потребуется каждый. Все этажи должны быть вами заминированы, данные все собраны, а противник ликвидирован. Солдаты Блэквуд, зомби и, конечно, турели, для них вы станете главной целью и мишенью. Также есть предположение, что где-то там на одном из этажей расположена тюрьма. Ваша задача также спасти этих пленных. Если их держат там, значит они очень ценны. Вертолет уже готов доставить вас на точку. В этот раз план Блэквуд будет испорчен. Днем и ночью мы готовы дать врагу отпор. И пойдем в бой, и даже если будет хардкор. Выбей зубы акулы, пока открыта пасть. Клан манул на связи, но все, понеслась. Безграничная ярость поможет нам в пути подорвать черной акуле звериный аппетит. Это последний рывок, вновь палец будет жать на курок. Мы смело идем в небеса, в бой этому не будет конца. Говорит ледяной пик, мы в воздухе покидаем. Наш попасть. Повторяю, наш. Выбей зубы акулы, пока открыта пасть. Клан манул на связи, но все, понеслась. Безграничная ярость поможет нам в пути подорвать черной акуле звериный аппетит. Это последний рывок, вновь палец будет жать на курок. Мы смело идем в небеса, в бой этому не будет конца. Внимание всем, разведка доложила, Оберон Уайт жив и кровь бежит по его жилам. А в Восточной Европе снова строится башня. В этот раз бойцы нам потребуется каждый. Все этажи должны быть вами заминированы, данные все собраны, а противник ликвидирован. Солдаты Блэквуд, зомби и, конечно, турели, для них вы станете главной целью и мишенью. Также есть предположение, что где-то там на одном из этажей расположена тюрьма. Ваша задача также спасти этих пленных. Если их держат там, значит они очень ценны. Вертолет уже готов доставить вас на точку. В этот раз план Блэквуд будет испорчен. Днем и ночью мы готовы дать врагу отпор. И пойдем в бой, и даже если будет хардкор. Выбей зубы акулы, пока открыта пасть. Клан манул на связи, но все, понеслась. Безграничная ярость поможет нам в пути подорвать черной акуле звериный аппетит. Это последний рывок, вновь палец будет жать на курок. Мы смело идем в небеса, в бой этому не будет конца. Говорит ледяной пик, мы в воздухе покидаем. Наш попасть. Повторяю, наш. Выбей зубы акулы, пока открыта пасть. Клан манул на связи, но все, понеслась. Безграничная ярость поможет нам в пути подорвать черной акуле звериный аппетит. Это последний рывок, вновь палец будет жать на курок. Мы смело идем в небеса, в бой этому не будет конца. Внимание всем, разведка доложила, Оберон Уайт жив и кровь бежит по его жилам. А в Восточной Европе снова строится башня. В этот раз бойцы нам потребуется каждый. Все этажи должны быть вами заминированы, данные все собраны, а противник ликвидирован. Солдаты Блэквуд, зомби и, конечно, турели, для них вы станете главной целью и мишенью. Также есть предположение, что где-то там на одном из этажей расположена тюрьма. Ваша задача также спасти этих пленных. Если их держат там, значит они очень ценны. Вертолет уже готов доставить вас на точку. В этот раз план Блэквуд будет испорчен. Днем и ночью мы готовы дать врагу отпор. И пойдем в бой, и даже если будет хардкор. Выбей зубы акулы, пока открыта пасть. Клан манул на связи, но все, понеслась. Безграничная ярость поможет нам в пути подорвать черной акуле звериный аппетит. Это последний рывок, вновь палец будет жать на курок. Мы смело идем в небеса, в бой этому не будет конца. Говорит ледяной пик, мы в воздухе
подорвать черной акуле звериный аппетит. Это последний рывок, вновь палец будет жать на курок. Мы смело идем в небеса, в бой этому не будет конца. Внимание всем, разведка доложила, Оберон Уайт жив и кровь бежит по его жилам. А в Восточной Европе снова строится башня. В этот раз бойцы нам потребуется каждый. Все этажи должны быть вами заминированы, данные все собраны, а противник ликвидирован. Солдаты Блэквуд, зомби и, конечно, турели. Для них вы станете главной целью и мишенью. Также есть предположение, что где-то там на одном из этажей расположена тюрьма. Ваша задача также спасти этих пленных. Если их держат там, значит они очень ценны. Вертолет уже готов доставить вас на точку. В этот раз план Блэквуд будет испорчен. Днем и ночью мы готовы дать врагу отпор. И пойдем в бой, и даже если будет хардкор. Выбей зубы акуле, пока открыта пасть. Клан манул на связи, но все понеслась. Безграничная ярость поможет нам в пути подорвать черной акуле звериный аппетит. Это последний рывок, вновь палец будет жать на курок. Мы смело идем в небеса, в бой этому не будет конца. Говорит ледяной пик. Мы в воздухе покидаем. Папа. Повторяю, Выбей зубы акуле, пока открыта пасть. Клан манул на связи, но все понеслась. Безграничная ярость поможет нам в пути подорвать черной акуле звериный аппетит. Это последний рывок, вновь палец будет жать на курок. Мы смело идем в небеса, в бой этому не будет конца. Внимание всем, разведка доложила, Оберон Уайт жив и кровь бежит по его жилам. А в Восточной Европе снова строится башня. В этот раз бойцы нам потребуется каждый. Все этажи должны быть вами заминированы, данные все собраны, а противник ликвидирован. Солдаты Блэквуд, зомби и, конечно, турели. Для них вы станете главной целью и мишенью. Также есть предположение, что где-то там на одном из этажей расположена тюрьма. Ваша задача также спасти этих пленных. Если их держат там, значит они очень ценны. Вертолет уже готов доставить вас на точку. В этот раз план Блэквуд будет испорчен. Днем и ночью мы готовы дать врагу отпор. И пойдем в бой, и даже если будет хардкор. Выбей зубы акуле, пока открыта пасть. Клан манул на связи, но все понеслась. Безграничная ярость поможет нам в пути подорвать черной акуле звериный аппетит. Это последний рывок, вновь палец будет жать на курок. Мы смело идем в небеса, в бой этому не будет конца. говорит ледяной пик. Мы в воздухе покидаем. Папа. Повторяю, Выбей зубы акуле, пока открыта пасть. Клан манул на связи, но все понеслась. Безграничная ярость поможет нам в пути подорвать черной акуле звериный аппетит. Это последний рывок, вновь палец будет жать на курок. Мы смело идем в небеса, в бой этому не будет конца. Внимание всем, разведка доложила, Оберон Уайт жив и кровь бежит по его жилам. А в Восточной Европе снова строится башня. В этот раз бойцы нам потребуется каждый. Все этажи должны быть вами заминированы, данные все собраны, а противник ликвидирован. Солдаты Блэквуд, зомби и, конечно, турели. Для них вы станете главной целью и мишенью. Также есть предположение, что где-то там на одном из этажей расположена тюрьма. Ваша задача также спасти этих пленных. Если их держат там, значит они очень ценны. Вертолет уже готов доставить вас на точку. В этот раз план Блэквуд будет испорчен. Днем и ночью мы готовы дать врагу отпор. И пойдем в бой, и даже если будет хардкор. Выбей зубы акуле, пока открыта пасть. Клан манул на связи, но все понеслась. Безграничная ярость поможет нам в пути подорвать черной акуле звериный аппетит. Это последний рывок, вновь палец будет жать на курок. Мы смело идем в небеса, в бой этому не будет конца. говорит ледяной пик. Мы в воздухе покидаем.
Наш попал. Повторяю, наш. Выбей зубы акулы, пока открыта пасть. Клан манул на связи, но все понеслась. Безграничная ярость поможет нам в пути подорвать черной акуле звериный аппетит. Это последний рывок, вновь палец будет жать на курок. Мы смело идем в небеса, в бой этому не будет конца. Внимание всем, разведка доложила, Оберон Уайт жив и кровь бежит по его жилам. А в Восточной Европе снова строится башня. В этот раз бойцы нам потребуется каждый. Все этажи должны быть вами заминированы, данные все собраны, а противник ликвидирован. Солдаты Блэквуд, зомби и, конечно, турели, для них вы станете главной целью и мишенью. Также есть предположение, что где-то там на одном из этажей расположена тюрьма. Ваша задача также спасти этих пленных. Если их держат там, значит они очень ценны. Вертолет уже готов доставить вас на точку. В этот раз план Блэквуд будет испорчен. Днем и ночью мы готовы дать врагу отпор и пойдем в бой, и даже если будет хардкор. Выбей зубы акулы, пока открыта пасть. Клан манул на связи, но все понеслась. Безграничная ярость поможет нам в пути подорвать черной акуле звериный аппетит. Это последний рывок, вновь палец будет жать на курок. Мы смело идем в небеса, в бой этому не будет конца. Говорит ледяной пик. Мы в воздухе покидаем. Наш попал. Повторяю, наш. Выбей зубы акулы, пока открыта пасть. Клан манул на связи, но все понеслась. Безграничная ярость поможет нам в пути подорвать черной акуле звериный аппетит. Это последний рывок, вновь палец будет жать на курок. Мы смело идем в небеса, в бой этому не будет конца. Внимание всем, разведка доложила, Оберон Уайт жив и кровь бежит по его жилам. А в Восточной Европе снова строится башня. В этот раз бойцы нам потребуется каждый. Все этажи должны быть вами заминированы, данные все собраны, а противник ликвидирован. Солдаты Блэквуд, зомби и, конечно, турели, для них вы станете главной целью и мишенью. Также есть предположение, что где-то там на одном из этажей расположена тюрьма. Ваша задача также спасти этих пленных. Если их держат там, значит они очень ценны. Вертолет уже готов доставить вас на точку. В этот раз план Блэквуд будет испорчен. Днем и ночью мы готовы дать врагу отпор и пойдем в бой, и даже если будет хардкор. Выбей зубы акулы, пока открыта пасть. Клан манул на связи, но все понеслась. Безграничная ярость поможет нам в пути подорвать черной акуле звериный аппетит. Это последний рывок, вновь палец будет жать на курок. Мы смело идем в небеса, в бой этому не будет конца. Говорит ледяной пик. Мы в воздухе покидаем. Наш попал. Повторяю, наш. Выбей зубы акулы, пока открыта пасть. Клан манул на связи, но все понеслась. Безграничная ярость поможет нам в пути подорвать черной акуле звериный аппетит. Это последний рывок, вновь палец будет жать на курок. Мы смело идем в небеса, в бой этому не будет конца. Внимание всем, разведка доложила, Оберон Уайт жив и кровь бежит по его жилам. А в Восточной Европе снова строится башня. В этот раз бойцы нам потребуется каждый. Все этажи должны быть вами заминированы, данные все собраны, а противник ликвидирован. Солдаты Блэквуд, зомби и, конечно, турели, для них вы станете главной целью и мишенью. Также есть предположение, что где-то там на одном из этажей расположена тюрьма. Ваша задача также спасти этих пленных. Если их держат там, значит они очень ценны.
Вертолет уже готов доставить вас на точку. В этот раз план Блэк вот будет испорчен. Днем и ночью мы готовы дать врагу отпор. И пойдем в бой, даже если будет хардкор. Выбей зубы акуле, пока открыта пасть. Клан манул на связи, но все, понеслась. Безграничная ярость поможет нам в пути подорвать черной акуле звериный аппетит. Это последний рывок. Вновь палец будет жать на курок. Мы смело идем в небеса. В бой этому не будет конца. Говорит ледяной пик. Мы в воздухе покидаем. Аж попасть. Повторяю, да? Выбей зубы акуле, пока открыта пасть. Клан манул на связи, но все, понеслась. Безграничная ярость поможет нам в пути подорвать черной акуле звериный аппетит. Это последний рывок. Вновь палец будет жать на курок. Мы смело идем в небеса. В бой этому не будет конца. Внимание всем, разведка доложила. Оберон Уайт жив и кровь бежит по его жилам. А в Восточной Европе снова строится башня. В этот раз бойцы нам потребуется каждый. Все этажи должны быть вами заминированы. Данные все собраны, а противник ликвидирован. Солдаты Блэк, вот зомби. И, конечно, турели для них вы станете главной целью и мишенью. Также есть предположение, что где-то там на одном из этажей расположена тюрьма. Ваша задача также спасти этих пленных. Если их держат там, значит они очень ценны. Вертолет уже готов доставить вас на точку. В этот раз план Блэк вот будет испорчен. Днем и ночью мы готовы дать врагу отпор. И пойдем в бой, даже если будет хардкор. Выбей зубы акуле, пока открыта пасть. Клан манул на связи, но все, понеслась. Безграничная ярость поможет нам в пути подорвать черной акуле звериный аппетит. Это последний рывок. Вновь палец будет жать на курок. Мы смело идем в небеса. В бой этому не будет конца. Говорит ледяной пик. Мы в воздухе покидаем. Аж попасть. Повторяю, да? Выбей зубы акуле, пока открыта пасть. Клан манул на связи, но все, понеслась. Безграничная ярость поможет нам в пути подорвать черной акуле звериный аппетит. Это последний рывок. Вновь палец будет жать на курок. Мы смело идем в небеса. В бой этому не будет конца. Внимание всем, разведка доложила. Оберон Уайт жив и кровь бежит по его жилам. А в Восточной Европе снова строится башня. В этот раз бойцы нам потребуется каждый. Все этажи должны быть вами заминированы. Данные все собраны, а противник ликвидирован. Солдаты Блэк, вот зомби. И, конечно, турели для них вы станете главной целью и мишенью. Также есть предположение, что где-то там на одном из этажей расположена тюрьма. Ваша задача также спасти этих пленных. Если их держат там, значит они очень ценны. Вертолет уже готов доставить вас на точку. В этот раз план Блэк вот будет испорчен. Днем и ночью мы готовы дать врагу отпор. И пойдем в бой, даже если будет хардкор. Выбей зубы акуле, пока открыта пасть. Клан манул на связи, но все, понеслась. Безграничная ярость поможет нам в пути подорвать черной акуле звериный аппетит. Это последний рывок. Вновь палец будет жать на курок. Мы смело идем в небеса. В бой этому не будет конца. Говорит ледяной пик. Мы в воздухе покидаем. Аж попасть. Повторяю, да? Выбей зубы акуле, пока открыта пасть. Клан манул на связи, но все, понеслась. Безграничная
ярость поможет нам в пути подорвать черной акуле звериный аппетит. Это последний рывок, вновь палец будет жать на курок. Мы смело идем в небеса, в бой этому не будет конца. Внимание всем, разведка доложила, Оберон Уайт жив и кровь бежит по его жилам. А в Восточной Европе снова строится башня. В этот раз бойцы нам потребуется каждый. Все этажи должны быть вами заминированы, данные все собраны, а противник ликвидирован. Солдаты Блэквуд, зомби и, конечно, турели, для них вы станете главной целью и мишенью. Также есть предположение, что где-то там на одном из этажей расположена тюрьма. Ваша задача также спасти этих пленных. Если их держат там, значит они очень ценны. Вертолет уже готов доставить вас на точку. В этот раз план Блэквуд будет испорчен. Днем и ночью мы готовы дать врагу отпор. И пойдем в бой, и даже если будет хардкор. Выбей зубы акуле, пока открыта пасть. Клан манул на связи, но все, понеслась. Безграничная ярость поможет нам в пути подорвать черной акуле звериный аппетит. Это последний рывок, вновь палец будет жать на курок. Мы смело идем в небеса, в бой этому не будет конца. Говорит ледяной пик. Мы в воздухе покидаем. Наш папа. Повторяю, да? Выбей зубы акуле, пока открыта пасть. Клан манул на связи, но все, понеслась. Безграничная ярость поможет нам в пути подорвать черной акуле звериный аппетит.